Я. Украина. Что вы думаете, Москви? Я то... uh, все понял. Вы политолог, правильно? Вы эксперт. О... Да, военный эксперт, правильно? Yeah. Я. Все правильно? Нет. Ну давайте. Я кроликовод. Кто то Кроликовод. Кроликовод? О, молодец, молодец. А ты? Да, не, я где еще? Я, я региональный менеджер, заместитель генерального директора, водитель и также подбор персонала. А -а -а -а. Как ты, ты, как бы ученый в Москве, да? Да я не ученый, причем с ученый. Нет, ученый это у нас занимается наукой, У меня 8 классов образования. Ага. Зам генеральный. а что -а -а. а -а вы пускаете? Аутсорс. Чего? Аутсорс. А что это такое? Аутсорсинговая компания. Шоу народа? <свят> Вы вроде взрослый человек. Ну то <свят> боже, мне за такие ну, новые слова, вот эти щепии, джипии. Я видите, что знаю. Конопьютер, <свят> паштет, я же тоже не в курсе делал. <свят> ладно, проехали. Давайте, <свят> ладно, какая у вас тематика интересует? Хотів би знати, що ти думаєш про обставини, які проходять між Україною і Росією. Слухайте. Ну, по-дурачу поб'ються і буде. А ти звідки ти десь родився? Я народився в Росії. Виріс в Україні. А... 26 років прожив в Україні. Потім переїхав знову в Росію. Ідеться, ж... то ти русський, так? Ну, я є русський, так. А. І як ти думаєш, хто виграє Росія чи Україна? Вибачте, як ви Микола. Микола. Дякую, мене А, е -е -е. Андрій. Андрій, Микола, е знаєте, ну тут е ваша ви взросла людина. Так тим більше хотів так. тебе запитатися, як ти думаєш, що виграє? Україна чи Росія? Ну, От ви взросла людина, ви я. ж тебе питаюся, я ж сам знаю, що я взросла. Я дякую, що ти мені нагадав. Ну от ви задаєте вопрос, так? Ми самі розумієте, що в Україні навіть шансів не було. Не було. Затяжка війні, це буквально те, що, знаєте яка затяжка? Це те, що політика, та, яка має, ну, сейчас знаходиться в Україні, вона питається з цими силами чужими. Чужим. Чужим життям пытається удержатися за свою власть. Тому що вона розуміє, якщо як тільки політика, політика ця уйде, то чекайте. Послухайте. Ви задав мені вопрос, дайте я відповідаю. Політика тільки ця уйде в сторону, приде друга, буде мир. А ця політика, яка уйшла в сторону, її уб'ють. Ага. Тому що то, скільки життя вона погубила, що у неї шансів вижити нема. Просто нема. Тобто у цій політиці, яка зараз знаходиться в Україні, тобто у неї вижить, ну тобто по як тільки вона лішиться цієї власті, у неї вижити ну нема шансів ні одного. Ноль. Ноль. Це гарантія. Навіть в будь-яку, якщо вони уїдуть десь в ту страну, там, в будь-яку там, навіть на острові якісь там, закупаються під землю, не буде шансів, що вони їх знають. Може, тобто, України, то, я ж тебе панів. Дуже багато ти наговорив, но але нічого ти не сказав. Ну, я, я, можна я не питання не буду задавати? тобі. Чому? Питання буду задавати, а ти попробуй відповісти. Ну, давайте. Як ти думаєш, якщо б не Америка, Радянський Союз, 41, 45 виробив війну чи ні? Якщо у вас цікава моя думка, то ви должны приймати мою думку. Ну я, ж, ну, я запитав, как ты думаешь? Давай я вам отвечу. Ну. Так виграв чи ні? Да. Вирив. Слухай, а, а другое питание задам: А можеш ти мені сказати, хто виграв Велику вітчизняну війну? Е -е, Красноармая. А ну я тебе даю оригинал Жукова. Жукова, оригинал Жукова. Так, подлые немецкие захватчики разделили участь всех прочих захватчиков, осягавших на нашу священную землю. Отняв весь против нас, немцы... Нашли гибель от нашего меча. Соединенными усилиями великих держав Советского Союза. Раз. Соединенных Штатов Америки. Два. И Великобритании. Три. Российская Германия повержена в прах. Это кто сказал? Жуков. При участии, да. И как раз это на параде, где бросались Знамена и Сталин там был. Хорошо, а вот вы, следующий, вы, следующий, вы, подожди, вы, следующий вопрос задам. А вот как ты думаешь, почему Сталин не праздновал День Победы? Сказать вам кое-что. Ну, давай, кое-что. Мы вы, вы как... сейчас не включили Жукова, да? А вы знаете, кто мой дедушка? Жук. И вы знаете, вообще, куда мой дошел? Жуков твой Он дедушка. До, да? до Берлина. До Берлина, мой дедушка, дошел, да? И, то есть, ну подожди, ну я, не я ж тебя не спрашиваю, куда дедушка дошел? Подождите, вы сейчас намекаете на то, что я должен, сейчас, получается, хрен забить на то, что мы имели. Вот это вот. Ну что, Жуков, я, я тебя спрашиваю, я тебя спрашиваю, Жуков врал или нет? Врал. Врал. А Сталин? И их и, и, и Сталин и Изотов. Тоже значит, что? Они соврали, что... Сталину тоже есть вопросы, и к Жукову есть вопросы, ко всем есть вопросы, но увы. Можно тебе, э -э -э, можно теперь... Вот, вот почему, хорошо, почему, вот как вас зовут, еще раз напомните. Чего? Как вас зовут? Мако. Мако. Хорошо, вот почему, вот вы сейчас переобулись -то? Вот почему вы каждый год... Okay. Хорошо, я давай, давай я тебе еще одно вопрос задам. Не надо Нет, столько. Столько. Я, вам, я сейчас. Ну ты при чем? Я тебе спитал за руку, Криво, сказал, вы, что, что выиграли Америка сейчас, и Великобритания. я вам задаю, я вам. Образ, а, ну давай, давай. Давайте. Почему вы перебугались? Почему вот вы каждый год праздновали 9 мая, а сейчас вдруг вы вот приняли то, что вот не надо 9 мая. Почему? Когда мы святкували 9 травня? Каждый год Украина праздновала 9 мая. Коли? Каждый год. Коли? Да вы что, блядь, я... я живу давай, 26, я, 26 лет. я тебе иначе. 26 лет я, блядь, праздновал 9 мая. Ну, то, что 26 ты... лет. День памяти. Восемь. Двадцать шесть лет. Ладно. У моего ну, деду, говорю, добрый. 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 Слушай, а вот скажи мне такое дело. Чуешь? А вот скажи мне дело. А когда закончилась? Я, я тебе по русски, бы было тебе было понятно. А когда закончилась Великая Отечественная война? 45 -е. Слушай, а вот скажи мне такое дело. Как ты считаешь, Великая это большая? Отечество. Что такое отечество? Отечество. Это СССР. Оно границы имеет. Нет. Чего? Нет. У Отечества нет границ. Вы помните, как Путин сказал? когда он задал парню. Я себя спрашиваю, на границе было СССР или нет? Я вам еще раз говорю: то, что у России нет границ. Это нацист. Это нацизм. Гітлер тоже самое говорил. Как и Путин такие ты. Ты даже ты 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 даже не знаешь, что ты говоришь. Да и сколько ещё одне питання. Я ж понял, что ты нацист. Границі немає. А я нацист? И сколько? А может быть досе до тіч от ти следовав везде. А вот Польща, Чехословакія, Венгрія, Німеччина, це отечество СССР, или как? Польща которая освободила СССР? Так я спрашиваю, ну Венгрии, ты, которую ты, которую смотри, освободила... ты празднуешь, ты празд... армия, точнее, освободила, да, ее? То ну есть, ты, в... ну слушай, вы ты, ну слушай. Это то, что когда Германия... Так ты не дорогоди, ты от... выслушай сначала. Ты, ты ж дебил. Сталин 7 -го ноября дебил. 44 -го года указан 220 объявил, что на этом закончилась Великая Отечественная война. Мы вышли на границы Советского Союза. Дебелякаты. Я здесь. Я вот здесь, да. Так когда стали 220-й приказ 7 ноября 44 он объявил, что закончилась Отечественная война, а потом освободили Отечество, а потом началась освободительная война. А тебе в тебе мозге вшарили, что Отечественная война закончилась 9 мая. А я тебя спрошу за раздрое когда началась Вторая мировая война? В втором. Вторая мировая война в 42 -м. Да. Ага. А когда закончилась? В 45 -м. А когда началась Великая Отечественная война? Вот так. Ну, я там историю в Украине, между прочим, эту историю нам преподавали. Ага. 41, й 41 э, число даже могу Значит, сказать. Значит... Ага. Сейчас. Ага. Так. Давай. Так, число там... Какое? Бля, не, ну число сейчас не вспомню точно. По-моему, вот в Украине там это... Вот как раз так я учился. Ну хорошо, б -б -б без, без, без Вот какое? Что именно? Ну, когда началась Великая Отечественная война. Так это Великая и была, по-моему, 42-й. 42-й. Это Великая Отечественная война. Ну. А Вторая мировая? Это была Вторая мировая. Так, так когда была Вторая? Да когда была вторая? Вторая мировая? началась в 42 -м или 41 -м. Значит, вторая, вторая мировая, вторая началась в каком году? В 41 или 42 я точно не помню. Подумай, хорошо. Хорошо. Нет, давай Нет, подожди, давай не спеши. Подожди, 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 отец, подожди. Вот вы заходите сюда для того, чтобы задавать вопросы, если вы знаете уже ответ. Нахрена задавать вопросы, если вы, то есть, вы, что, тупой, что ли, или как, я не, я не понимаю. Как или ты... вы проверяете человека на тупость. Я, наверное, или на знание. Ну, ты же начальник. Подожди, начальник. Ну, ну ты замгенерального. Хорошо. хорошо, хорошо, Такое хорошо. Вы, слово кто? Вы, кто? Вот, вы кто? Вы же сказали, что вы не эксперт, правильно? Вы я, не политик. Я кроликовод. Нет. Не надо, я эксперт по кроликам. По чем? По кроликам. По троликам? По кроликам. По кроликам. Да. Хорошо, кролик. Хорошо. Есть кролики такие а, по, по, породы какие? Новозеландец, Панон, Калифорнийец, Строкач. Дальше? Что дальше? Фланд... А Фландеры. Но они большие, я их не люблю. Бабочки? Бабочки это можно сказать Строкач, можно сказать бабочка. Они в принципе Строкач это Целая сплошная линия по спине, а бабочка имеет пятна по бокам. Вот видите, великаны, полувеликаны. А что великаны? Ну, что это фландры? Система фландры. Ну, видите, вы уже получаете задние. Ну, то, то, как, какую, какую, какую зданию? Я же тебе сказал, Фландры это великан. До 9, бывает а -а -а. до 25 килограмм одна кролица родится. А скажи mm -hmm. мне, через сколько кролица после сексуальной близости с кролем рождает кролыня? Это вы уже должны знать, потому что вы кролевод. А, ну а ты меня спрашиваешь. Итак, мы давай, я специалист, видишь, по кроликам. И теперь я вот хочу тебя спросить, поскольку ты... А я, я же не специалист, я же не Зато эксперт, ты зам и... За... и... За... и... и... генерального директора. Ди... Зато ты зам генерального директора. Не надо, это должность. Между прочим, я перед этим озвучил вам то, что у меня 8 классов образования. Перед этим я вам озвучил. Ну а это ты так, ты, наверное, пошутил. И так, ты как зам генерального директора... А это... почему вы посчитали то, что я пошутил? Значит, ты не пошутил, так я тем более. Так, я значит, не так значит, когда началась Великая Отечественная война... Ну, вы же знаете, давайте скажите... Я мне. не знаю, я тебя спрашиваю. Не, ну я не знаю. Давайте вместе по, по, поищем информацию. Откуда ну, ты знаешь такое политика между Украиной и Россией, между Сталином и Гитлером? Если ты ничего не. не знаешь, откуда ты знаешь, что А ну забей? У тебя есть интернет? У меня есть интернет. А ну а забей, есть? когда началась Великая Отечественная война? Ну, давайте сейчас вместе спросим. Ну, давайте спросим. У тебя, у тебя есть вот это Алиса? Да? Мы через Google будем спрашивать? А ну, через Google, а ну спроси. А что то надо, надо, спросить еще раз? Когда началась Вторая мировая война? Когда началась Вторая мировая война? Погромче, я не слышу. 1939 года нападением Германии на Польшу. Так каком? Сейчас. Она, наверное, обманула. Когда началась Вторая мировая война? Согласно источнику музея Берлин Карл Шорст, Вторая мировая война началась 1 сентября 1939 года нападением Германии на Польшу. Вот видите, вы уже будете обладать знанием. А где я говорил, а где я говорил мне в Сорок Да, я сказал, что я не знаю. А, не знаю. А случай, а Сталин нападал на Польшу или нет? 20. Давайте спросим, нападал ли Сталин на Польшу? Давайте сейчас узнаем. Нападал Сталин на Польшу? Да. Напал. Иосиф Сталин как лидер Советского Союза лично принимал решение о вторжении в Польшу 17 сентября 1939 года. Значит, Сталин и Гитлер... это вторжение было согласовано с... С кем? Нацистской Германией. Так. В секретном протоколе к договору о ненападении между двумя странами. Так, значит, Сталин и Гитлер... А? Так значит Сталин с Гитлером напали на Польшу? Нет. Нет? По-другому. А как? Так известному, как а, пакт Молотова. Рибентропа. И секретный ага. вторая часть договора, который не распространялся, был раскрытый о разделении Европы. Что? Да я думаю, это полная хрень какая-то. Я тоже так сам. Слушай, забей, был ли совместный парад Германии и Сталина 22 сентября 1939 года? Празднование о захвате Польши и немцы отдавали Брест. А ну забей. Да не а резни, ты забей, пока забей, занимаешься... Забейте забей, тысяч... вы пожалуйста. Да? Забейте вы я краба лучше не, не, У меня нечем забить, у меня это самое. Ты сейчас давай забей. Совместный да, парад. Забейте, я, я, забей. да, я, я, забей. да, я краба кушаю. Да ты потом покушай. Забей. Это я краба кушаю. Да будешь что-то знать, а то ты с этими крабами дебил в России. А еще в Украине учился. Забей. Ну? Празднование, совместный парад. Совместный парад фашистской Германии и Советского Союза. Блин, забейте, пожалуйста, ну реально, краб вкусный просто. Забейте вы. Мы вместе узнаем как раз. Так ты умрешь. Ничего не знаешь. Генеральный директор. Ты не генеральный директор, ты дебил. Еще русский. Я зам. Был. Ну. Чем зам ты? Генерально. Дебиляк это есть. Сколько будет 90% от 90? 90% от 90? Ага. Ну, так и остается 90. Молодец. Я рад, что такие замдиректора есть. Которые ничего, ничего не знают. А сколько 7 у 8 будет? 48. Молодец получить табличку умножения 90-90. И когда было празднование, совместный mm -hmm. парад между фашистской Германией и нацистами, кто начал вторую. И, и, кстати, что кто, мы кто, кто выиграл... Что, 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 такое, квантовая физика? Ты еще хочешь по физике меня? Я тебе сейчас по квантовой да. погоняю. Давай, учи У -у -у, историю. Потом пройду, проверю.